22 февраля, примерно в 4 часа дня, генпрокурор Виктор Пшонко и министр налогов и сборов Александр Клименко пытаются покинуть Украину через VIP-терминал Донецкого аэропорта. Посмотрите, вот они уже передали документы пограничникам, но в этот момент Пшонке кто-то звонит по телефону, видимо, предупреждая, что его собираются задерживать. Эти кадры с камер наблюдения никогда еще не показывали. Посмотрите, Пшонка и Клименко вместе с охранниками сметая все на своем пути прорываются из терминала. Пограничники пытаются их задержать. Вот видно, что один из пограничников даже стреляет не прицельно, а предупредительный выстрел, выстрел в воздух. Ну а Клименко начинает потасовку с пограничниками. Более проворный Пшонка в это время, вы видите, сбегает из терминала. Едва не потеряв одежду в потасовке, при помощи телохранителей забегает и Клименко. Видно, как охрана чиновника выламывает офицерам руки. Пограничникам удалось задержать из одного из охранников. Но еще час спустя, вот на этом самолете, который вы видите сейчас на экранах, страну попытался покинуть и Виктор Янукович. Его тоже можно <с> рассмотреть на одном из снимков, которые мы впервые демонстрируем публично. И вот что рассказал нам участник этих событий, начальник Донецкого погранотряда. На оформлении находилось два самолета. И были запланированы вылеты в Москву. Пограничный наряд подошел к самолету. На борту находились вооруженные люди. После того, как мы получили информацию, что вооруженные люди, мы готовились к худшему варианту, к худшему варианту. Поэтому перекрывали, вот, и с целью не допустить вылета незаконного этого самолета пограничному наряду предлагалось значит, за то, чтобы самолет отпустили без оформления, сумма денег. Пограничник доложил, действовал согласно уставу. Когда прибыл резерв, заблокирован самолет, значит, подошел представитель госохраны. И на борту находился президент, сказал, что они никуда не летят, а едут в город Донецк. Вышли с самолета, сели в машину и уехали. Было, конечно, неожиданно увидеть президента на борту самолета. Кто